ГСП онлайн. Городские новости сейчас. 7 ноября Республику Коми посетил депутат Государственной Думы России, зампредседателя ЦК КПРФ Юрий Афонин. В Сыктывкаре он встретился сначала со студентами, а затем в торгово-промышленной палате ответил на вопросы СМИ и пообщался с местными коммунистами. В своих выступлениях столичный гость затронул многие важные вопросы: проблемы на местах, ситуация в разных частях страны и распределение средств между центром и регионами. Для Коми эта тема более чем актуальна. Все средства шли в центр и продолжают идти, а регионы фактически вынуждены стоять с протянутой рукой перед федеральным центром. Причем вы посмотрите, что происходит. Вы посмотрите сейчас по итогам на следующий год в бюджете, как распределяются трансферты и дотации. Сравните. Знаете как? В основном средства, львиная доля, большая доля средств увеличивается в тех регионах, где назначается исполняющий обязанности губернатора. То есть его назначают исполняющие обязанности, на год до выборов ему дают увеличенные трансферты. Я думаю, что у вас в области, скорее всего, было: ты сделай дороги, подлатай крыши, найди хоть какой-нибудь марафет жилищно-коммунальным хозяйством. Все, выборы проходят, население вот начало меняться. Все, деньги скупаются и ничего не найдешь. Потому что промышленность остановлена, значит, собственных ресурсов нет, все деньги уходят в федеральный центр. Ему вторил республиканский представитель коммунистов Олег Михайлов. Он поделился некоторой интересной информацией относительно бюджета Коми на ближайшее будущее. Собственно, чудес не ожидается. Из 19 государственных программ Республики Коми на сегодня по 12 идет сокращение по сравнению с 2017 годом. Это тот бюджет, который ядросы приняли на 2018 плановый период 19-20 года в Республике Коми. 12 из 19 программ в минус ушли. В том числе две ключевые, это здравоохранение и образование, ушли в минус на 3 миллиарда совокупно. 3 миллиарда. Не обошли вниманием и грядущие президентские выборы. Представители КПРФ ожидают, что борьба развернется в том числе при активном участии коммунистов. Для представителей партии на местах поставлена цель собрать треть и более голосов за кандидата, который выдвинется на выборы от КПРФ, а также бороться за второй тур голосования.